Всем привет! Сегодня -1. Начинает чуть подмерзать. Обещают морозы аж до 15. Если будут морозы, конечно, уже будет не покопать. Но сегодня еще земля копается. Зато по суше стало не так мокро. Опять хожу вокруг своих ямок. И опять находятся железки. Вот здесь мы уже копали. Там вон плуги доставал. Вот куча ямок. Вот, а я тут уже ходил. Вон какие железяги. Шприц. И вот еще кучу. Рессоры. Шестеренки. Вот деталюшечка. Сигналил 28. Кусок лемеха. Вот такая железяка. Пошел под борщевиком. Вот выкорчевал большой. Вот колесико. Ой, как оно все слиплось. Так сойдет. Вот как подмерзает болтик. Ой. Замерзший. Вот копится потихоньку. Такие детальки тут еще попадаются. Соседняя ямка. Лемех полностью в сборе. Не сломанный. И вот такой еще клык. Я ставлю, чтобы издалека было видно, где кучка. Вот вчерашний бак. Сегодня докопал Виталик. Так что вот такой вот бачок. Нормально. Шкивочек. Вот тут Валерик нашел деталюхи. Еще там есть. Все глубоко. Вот железяга. Получится ее взять или нет. Сейчас посмотрим. Находочка. Клещи. Еще деталька. Часть колеса. Сейчас, если не стряхнуть, земля примерзнет. Кучка моя тут растет. Снег пошел вообще активный. Ветер очень сильный. Морозы точно будут. Но все равно пока ищем. Вот еще кусок лемеха. Будем искать. Вот и цвет мед. Медь. Вот это латунь какая-то плавленная. Вот она прям. Фокусируется вроде. Такая тяжеленькая штучка. Жабу откопал. Нифига себе. Вижу, что-то выбросил.
Он так замерзнет. Там же здесь вот что-то есть у меня. Здесь железка, и вот Валерка здесь копал. Вон соседние ямки. И у него там хорошие. Вот он еще накопал столько-то. Вот 2 трака сразу вместе. Снег опять пошел. Вот догружаемся. Цветмет еще в кабине чуть лежит. Где-то у меня еще в кармане был цветмет. О, еще где-то у меня тут есть. Вот медь. Но сегодня скромно. Ходили все на одном месте. Далеко не ходили. Но все равно есть. Вот еще один день нашего копа закончился. Металл сдали. Сегодня немного получилось. 380 килограмм на троих. По 13,50 минус 7% засор. Сегодня, конечно, и пурга начиналась, и что только не было вообще. Поэтому мы сегодня свернулись пораньше, на самом деле. Вот. Но тяжелый металл все равно попадался. И бак загрузили вчерашний. Все сдали, все нормально. Но вот уже подмораживает. Уже 4 градуса. Завтра уже не получится ехать. Все, наверное, замерзнет. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Всем пока!